Итак, для начала я в мультиварке закипятила воду. Так как у нас отключили газ, то мы используем в данный момент мультиварку. Теперь яблоко вымыла и нарезаю на небольшие ломтики. Сердцевину удаляю. И со второй части также сердцевину удаляю. Хвостик тоже. И вместе с кожурой нарезаю на небольшие кусочки. И поступаю таким образом и со второй частью яблока. Теперь беру доску, ставлю банку. И вот эти вот яблочки, он паучок полез, и вот эти вот яблочки наполняю банку. Теперь беру небольшую часть морковки, я ее помыла, почистила, и нарезаю также небольшим кубиком. Вот так вот. Нам понадобится вообще буквально чуть-чуть морковки. Итак, теперь кусочки морковки перекладываю в банку с яблоками. Теперь беру 5 зубков чеснока и нарезаю на небольшие дольки. Вот так вот. Как угодно нарезайте. Все, нарезали. И перекладываю в баночку к морковке и яблокам. Далее добавляю перец и горошек. Буквально, так я на глаз взяла, штук 10-15. Далее у меня есть вот такой вот сушеный перец. Перец это горький перец. Я добавляю буквально один маленький стручок. Далее отправляю 3 лавровых листа. И вот так вот их немножечко мну. Это я 2 взяла, сейчас еще один возьму. И отправляю сюда же. Далее добавляю кориандр в зернах. Вот так вот их растираю, чтобы коробочки раскрылись. Далее отправляю немножко мускатного ореха, буквально пол чайной ложки. Добавляю пол чайной ложки куркумы. Далее отправляю сюда немножко зиры, буквально 1/4 чайной ложки. И вот так хорошо растираю. Отправляю немного корицы, буквально 1/2 чайной ложки. Далее добавляю немножко паприки, сладкой паприки. Не копченой, а просто сладкой. Буквально 1/2 чайная ложка. И заливаю кипятком, крутым кипятком. Итак, я залила. Теперь нужно накрыть крышкой. Закрываю все это дело крышкой. Настаиваем. Так вот, плотно закрываем. И настаиваем 1 час. Принимаем по 1-2 стакана утром и вечером. Если болит у вас желудок, либо же суставы у вас больные, либо же густая кровь, либо же у вас горлышко болит, это все поможет. Это все прекрасно лечится. Вот. Ну, конечно же, если эта болезнь не затяжная. А также омолаживает кровь. Я всегда делаю такой рецепт по совету моей бабушки. И прекрасно, буквально уже на следующий день я оживаю. Пью и оживаю.
Пью не только я, но и вся моя родня. Таким вот полезным настоем, полезным компотиком, я его называю компотик, прекрасно можно улучшить свое состояние здоровья. А также это способствует благодаря лавровому листу, это способствует меньшему воспалению в суставах, меньшему воспалению в желудке и меньшему воспалению в общем организме. Улучшается самочувствие, прекрасное настроение повышается, тонус становится намного лучше. И благодаря такому великолепному составу, да, здесь продуктов не очень мало, но так и должно быть. Именно благодаря этому составу, то есть и зире, и лавровому листу, и всем-всем-всем компонентам, благодаря этому только так можно излечить всю себя. А также этот рецепт прекрасно борется с паразитами, с любыми паразитами. Если же, конечно же, пить натощак. По полстакана 2 раза в день. Значит, первый раз пьете утром за полчаса до еды. И второй раз это перед ужином. Можно, конечно же, пить и 3 раза в день. Это уже, как говорится, по желанию. Но я пью 2 раза в день. И еще один момент, тоже немаловажный, это улучшается гемоглобин, то есть он повышается. Если у вас, не дай бог, низкий гемоглобин, попейте вот такой вот полезный чаек, полезный компотик, и вы себя будете чувствовать уже буквально спустя 1-2 дня, вы будете себя чувствовать просто великолепно. Вот. Вот такой вот рецепт. А также, это еще не все. Благодаря такому составу, вы же знаете, что все продукты натуральные, все продукты очень-очень полезны. Если все это делать в меру и делать правильно, то улучшается и ногтевая пластина, она становится намного тверже. И также будут волосы красивыми, блестящими, и будет у вас кожа красивая, великолепная и здоровая. Ну вот и все, мои хорошие. На сегодня это все. Будьте здоровы, счастливы, подписывайтесь на мой канал, ставьте пальчик вверх, комментируйте это видео в любом формате, делитесь этим видео с вашими друзьями в любых соцсетях. Благодарю вас за внимание, за то, что вы посмотрели это видео до конца. Всех вам благ, я всіх люблю, цілую, бувайте. До скорих нових зустрічей на ютубі. Пока-пока. Міцного здоров'я і мирного неба над головою нам всім. Да, еще один момент, я забыла уточнить, что такой чаек можно пить 2 недели. Потом делаете перерыв около 3 месяцев, и курс можно повторить.